В эфире итоговый выпуск новостей о самых заметных событиях среды 13 января вы узнаете из материалов наших корреспондентов. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о главных темах дня. Первая партия вакцины от COVID-19 в скором времени поступит в ряд промышленных районов Якутии. Какова эпидобстановка в Алдане? Отделение МРТ второй республиканской больницы отмечает 10 лет со дня открытия. С какими показателями встречают первый юбилей? Шлемы виртуальной реальности, квадрокоптеры и 3D-принтеры. Капитальный ремонт изменил жизнь школьников в селе Нью-Яленского района. Год развития семейной экономики объявлен в Хангаласском районе. Что это даст жителям Улуса? День российской печати отмечается сегодня. Лучших журналистов и издателей наградили в столице республики. И традиционный зимний турнир. Чемпионат Якутии по стрельбе из лука стартовал в регионе. За минувшие сутки в Якутии выявили 130 новых случаев COVID-19, в том числе 9 носителей инфекции. В столице заболели 50 человек, в Алданском районе 13, в Мирнинском 10, в Амгинском 7, в Нерюнгринском 6, в Мегино-Кангаласском, Усть-Алданском и Чурапчинском районах по 5 случаев. Еще в 15 районах от 1 до 4 заболевших. За сутки лаборатории региона провели почти 2000 исследований на COVID-19. Я прошу самостоятельно не определять, подлежит ли вам вакцина именно с точки зрения медицинских позиций. Это определит врач при осмотре, если подобного рода желание вакцинироваться у вас появится. Поликлиники к этому готовы. Также я хочу обратить внимание, что никаких дополнительных анализов ни методом ИФА, ни методом ИХА перед проведением непосредственно вакцинирования не требуется. И кроме того, вчера еще раз на соответствующем совещании с регионами министр здравоохранения Российской Федерации подтвердил возможность вакцинирования вакциной, которая поступила во все регионы, в том числе в Республику Саха-Якутия, лиц старше 60 лет. В скором времени в медицинские учреждения ряда промышленных районов поступит первая партия вакцины от COVID-19. В Алдане на начальном этапе вакцинации профилактикой будет охвачено свыше 3000 человек. Специалисты отмечают тенденцию к снижению заболеваемости коронавирусной инфекцией. Подробности в сюжете Татьяны Вахниной. Порядка 700 человек находятся под медицинским наблюдением. В это число входят как заболевшие новой коронавирусной инфекцией, так и контактные лица. В стационаре с установленным диагнозом COVID-19 лечение получают чуть более 2 десятков пациентов. Таковы данные территориального отдела Роспотребнадзора по Алданскому району. Специалисты отмечают наметившуюся в декабре тенденцию к снижению заболеваемости, в том числе по степени тяжести. За весь период с наблюдения снято свыше 6000 человек. Медики подчеркивают, после курса лечения для полноценного восстановления весьма важна реабилитация. В легких будет появляться фиброз, соединительная ткань, и дыхательная недостаточность будет развиваться сначала незаметно, потом все больше и больше. Если не провести реабилитацию, не научить человека правильно дышать, не провести рассасывающую терапию полноценную, то будет остаточное явление. Это перейдет в хроническую форму, и постепенно возникнет хроническое заболевание легких. В настоящее время активных очагов COVID-19 в Алданском районе нет. Имевшая место вспышка заболевания в доме-интернате поселка Илмах ликвидирована. Заразившиеся завершили курс лечения. Часть проживающих еще находится под наблюдением. Стоит отметить, что в социальных учреждениях праздничные выходные прошли спокойно. Во всех 3 домах-интернатах продолжает действовать режим полной самоизоляции. Праздники прошли все в штатном режиме, то есть каких-то, скажем так, внештатных ситуаций не допущено. Самолично проезжали совместно с директорами, проводили проверку, каким образом организована работа внутри учреждений по дежурству персонала.
Эпидемиологическая обстановка характеризуется стабильностью в учреждениях образования. В связи с усилившимися морозами в школах объявлены актированные дни. Переведенных по заболеваемости на карантин классов нет. На самоизоляции находятся 10 детей. В конце недели ожидается поступление в Алдан вакцины от коронавирусной инфекции. На первом этапе профилактикой планируется охватить 3100 человек. Татьяна Вахнина, Алдан. 2 января в Якутию поступило 2100 доз вакцины от коронавируса. Она отправлена в 5 районов региона – в Вилюйский, Верхневилюйский, Нюрбинский, Сунтарский и Мирнинский. Отмечается также, что у всех медицинских работников, получивших вакцину в сентябре, образовались специфические антитела. На сегодня первую дозу вакцины получили порядка 1500 человек. 10 лет со дня открытия кабинета магнитно-резонансной томографии отмечают сегодня врачи Республиканской больницы номер 2. Впервые кабинет МРТ принял своих пациентов в январе 2011 года. С какими показателями встречают небольшой юбилей, расскажет Дмитрий Темыров. Отделение магнитно-резонансной томографии Республиканской больницы номер 2 молодое. Ведь 10 лет – это не срок. Но несмотря на это, за эти годы здесь проделана большая работа. И сегодня они по праву занимают в этой структуре учреждения значимое место. Ведь комплекс исследований, которые они здесь проводят, обширно. Наше отделение имеет 2 томографа. Да, вот, первый это Siemens, второй это Philips. Наш первый кабинет был открыт 11 января 2011 года. Кстати, у нас юбилейная дата, как раз 10 лет. Да, вот. И наш второй томограф, второй кабинет был открыт в октябре 2015 года. Значит, в нашем отделении проводятся исследования головного мозга, всего позвоночного столба, всех суставов, брюшной полости, малого таза, мягких тканей различных областей, также специализированные виды исследований. Коллектив, как и само отделение, молодое. Ведь здесь приходится работать не только с пациентами, но и с современной техникой. Перед запуском каждого пациента в аппаратную лаборант проводит небольшой инструктаж, ну а далее помогает ему расположиться на кушетку самой этой техники. Сама процедура длится где-то 20-25 минут. Айталина работает здесь со дня открытия кабинета. Коллеги ее считают ветераном отделения. Можно сказать, она здесь главный человек, ведь от ее работы зависит нагрузка не только аппарата МРТ, но и ее коллег. Наша задача рентген-лаборанта заключается в том, чтобы помочь нашим докторам, чтобы облегчить их работу. Заранее мы запланируем, сколько пациентов у нас должно пройти на обследование. И помимо этого у нас еще экстренные пациенты идут, поэтому нужно как-то заранее все запланировать. Это только со стороны кажется, что работа легкая, но на самом деле тяжелая. Ведь здесь не только надо нажимать на кнопки в аппаратной, но и мониторить экран, чтобы каждый снимок получился качественным. Работа сложная, потому что это не просто прийти и сесть на компьютере, провести исследование. Для этого нужно обладать медицинскими знаниями, инженерными знаниями. Вот поэтому наша работа требует высокой квалификации. Одним словом, благодаря отделению МРТ сегодня пациенты Республиканской больницы номер 2 получают всю необходимую медицинскую помощь. Встречая 10-летний юбилей, коллектив отделения отмечает, что благодаря поддержке курирующего министерства и администрации медицинского учреждения они сегодня не только повышают свое профессиональное мастерство, но и развиваются как самое ключевое звено в оказании экстренной медицинской помощи населению. Дмитрий Темыров, Илья Сыромятников, Якутск. Капитальный ремонт в образовательных учреждениях Ленского района проводят ежегодно. В прошлом году охват был особенно масштабным. Так, в школе поселка Нюя, помимо нового покрытия в спортзале, отремонтированной столовой, оборудованных кабинетов, появились и теплые туалеты впервые за всю историю школы. Теперь образовательный процесс проходит полностью в комфортных условиях. Также у школьников в поселке Нюя появились шлемы виртуальной реальности, квадрокоптеры, 3D-принтеры, благодаря чему уровень образовательного процесса в сельской школе стал на порядок выше даже некоторых городских. Ну а обстановка, в которой учатся дети, это немаловажный фактор в образовательном процессе. В этом году мы практически все наши садики, школы, все наши учреждения доп. Образования и в городе, и по поселениям, в принципе, полностью заканчиваем. Это у нас школа, еще ремонт в школу Пеледуи был, садик был в Витиме. Но, в принципе, мы доработали все, потому что я думал, что 2020-2021 год у нас остаются там частичные такие небольшие объемы работ, но
на ближайшие 10 лет, я думаю, минимум, мы все наши учреждения 100% откапиталили. В Нерюнгри завершился конкурс социальных рекламных проектов «Твоя позиция». Цель конкурса, который проводится в 5-й раз, становление активной позиции у молодежи. В районной администрации наградили победителей. Ирина Кичигина подробнее о конкурсе. Конкурс «Твоя позиция» был объявлен по 3 номинациям. Это социальный видеоролик, реклама для социальных сетей и социальный плакат и наружная реклама. Основную задачу организаторы определяют как привлечение молодого поколения к вопросам социального характера. Участники своими проектами высказывают свою позицию по поводу различных социальных процессов, которые происходят в современном мире. Также за последние годы проведения конкурса нужно отметить, что молодые люди действительно уделяют внимание глубоким проблемам, и повышается также качество проработки. Очень много ребят молодого возраста участвуют в конкурсе. Конкурс молодеет. Всего в конкурсе принимали участие 16 команд. По решению жюри победители определились по 2 номинациям. Ими стали команда Южно-Якутского технологического колледжа города Нерюнгри, которая представила социальный ролик «Бумеранг ошибочных действий», и Симык Екатерина, участница творческого объединения «Школа блогеров» Центра развития творчества детей и юношества города Нерюнгри. Я и мой преподаватель победили в номинации «Социальный плакат и наружная реклама». С детства нас учат бережно и аккуратно относиться к вещам, игрушкам, к природе. Этим плакатом мы хотели показать то, что нам, детям, нужна забота, любовь и понимание наших родителей. Также специальный приз от жюри получила команда школы номер 18 за ролик о Великой Отечественной войне «Мы памятью не торгуем». Победители получили памятные подарки и денежные сертификаты на сумму 10 тысяч рублей. Ирина Кичигина, Сергей Козюра, Нерюнгри. Сейчас короткая реклама. Смотрите далее на нашем канале. Год развития семейной экономики объявлен в Хангаласском районе. Что это даст жителям Улуса? День российской печати отмечается сегодня. Лучших журналистов и издателей наградили в столице республики. Традиционный зимний турнир «Чемпионат Якутии по стрельбе из лука» стартовал в регионе. Продолжаем выпуск. Традиционные крещенские купания не будут проводиться в этом году в Якутии из-за угрозы распространения коронавирусной инфекции. Об этом сообщили в Якутской епархии. Решение было принято епархиальным советом под председательством архиепископа Якутского Еленского Романа. Сообщается, что в дни крещения Господня в храмах будут проводиться специальные молебны освящения воды. Вступили в силу изменения в федеральный закон об официальном статистическом учете. По информации Росстата, все юрлица, кроме представителей малого бизнеса, теперь обязаны предоставлять первичные статистические данные исключительно в электронном виде. Для субъектов малого предпринимательства эта норма начнет действовать с 1 января следующего года. Электронная форма предоставления отчетности дает сразу несколько преимуществ. Это возможность отправить ее 24 часа в сутки в любой день недели. Снижается число ошибок в отчетах. Обеспечивается конфиденциальность при передаваемой информации и другие преимущества. 2021 год в Хангаласском Улусе объявлен годом развития семейной экономики. Жители Улуса в течение года будут стимулировать заниматься личным подсобным хозяйством. Идея пришла из Чурапчинского Улуса, где в прошлом году в период пандемии жителям предоставляли земельные участки под картофель, оказывали помощь в закупке теплиц, рассады, поставляли скороспелых животных и птиц для разведения. Данный пилотный проект высоко оценили на республиканском уровне и рекомендовали к внедрению в другие районы региона. Сейчас разрабатывается план мероприятий в рамках года развития семейной экономики в Хангаласском Улусе. Поступили предложения по обеспечению семей района саженцами плодово-ягодных культур, развитию семейных пасек и другие. Также в разработке находится эмблема года развития семейной экономики. Целью данного мероприятия, естественно, будет являться увеличение крестьянско-фермерских хозяйств, плюс увеличение личного подсобного хозяйства в семьях. Самая главная цель, которую мы преследуем, это чтобы был достаток в каждой семье.
День российской печати сегодня в Якутске традиционно отметили награждением журналистов. Ежегодная торжественная церемония прошла в Республиканском медиацентре, где представителям СМИ, издательского отдела и полиграфии вручили государственные награды и благодарственные письма. Ульяна Шагина подробнее. В связи с текущей эпидемиологической обстановкой в День российской печати в зале регионального медиацентра непривычно мало народу. Здесь сегодня собрали лучших из лучших, тех, кто своим непосильным трудом внесли свой вклад в развитие региональной журналистики. Почетное звание «Заслуженный журналист республики» вручено нашему коллеге Дмитрию Аргунову. Думаю, что за последний год, который своя специфика была, значение наших коллег, работы наших коллег, оно немножко прибавилось. Да? Второе дыхание получает телесмотрение, значительно увеличивается роль тех средств массовой информации, которые доносят правдивую, объективную информацию. Поэтому я бы хотел эти морозные дни всех своих коллег поздравить с замечательным праздником, с профессиональным праздником. Ушедший год еще раз доказал и показал, что республиканские журналисты – одни из самых стойких в сложные времена. Смелые оперативные репортажи наших коллег во время пандемии стали для многих настоящими сводками с фронта. Сегодня день российской печати, и всех, кто работает у нас журналистами, в средствах массовой информации, на телевидении, радио, в издательствах, поздравляю с профессиональным праздником. Желаю, чтобы настоящие мастера пера, слова всегда создавали мнения о мире, позитивные и, конечно же, мир мнений. Сегодня в регионе работают свыше 30 предприятий полиграфической отрасли и книгоиздания, более 200 средств массовой информации. Более 1000 человек являются членами Союза журналистов России. Стойкими оказались все. Ни одна редакция в этом году не прекратила работать. Многие перешли на дистанционную работу, продолжая в круглосуточном режиме освещать работу тех, кто борется с коронавирусной инфекцией. Желаю всем своим коллегам в первую очередь здоровье. Оно очень главное, самое важное в жизни. Мы это поняли в этом сложном, необычном году. И ценность человека, все-таки богатство его – это здоровье. Принято в этот день и подводить итоги своей профессиональной деятельности. Аксакалы пера, ветераны журналистской деятельности вспоминают годы своей работы и, конечно же, традиционно оставляют напутствие своим молодым коллегам. Я пришла в журналистику более 40 лет тому назад. Это сказать, конечно, быстро, но очень много времени ушло. Но все это прошло, как, можно сказать, даже 4 дня. Очень быстро. Так что молодым журналистам, наверное, хочу посоветовать работать быстро, успевать много. Знаком отличия «Гражданская доблесть» награждены руководитель Центра детских и учебных изданий Национальной издательской компании «Бичик» Марина Макеева. Наш коллега, редактор дирекции радиовещания НВК СХ Юрий Сергеев отмечен почетной грамотой Государственного собрания «Илтумен» за вклад в социально-экономическое развитие региона. Кроме того, коллеги-журналисты получили высокие награды республики – отличника государственной службы и отличника печати. Поздравили своих коллег и в Союзе журналистов республики. Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Якутск. Далее к теме спорта. Информация о возможной отмене Олимпиады в Токио не соответствует действительности. Об этом сообщил исполнительный директор Организационного комитета игр Тасиро Мута. Он также прокомментировал недавний опрос агентства Киода, который показал, что 45% респондентов считают нужным отложить проведение Олимпийских игр. Чтобы провести Олимпиаду, необходимо гарантировать безопасные игры с соблюдением мер, направленных против распространения коронавируса, сказал Тасиро Мута. Напомним, летняя Олимпиада в Токио должна была пройти с 23 июля по 8 августа 2020 года. Однако в связи с пандемией игры отложили на 2021 год. Тем временем в Якутске дан старт первому дню чемпионата региона по стрельбе из лука. Соревнования проходят в Центре спортивной подготовки «Триумф» с 13 по 17 января. О том, какие изменения в формате турнира ожидали спортсменов, расскажет Полина Долинская.
Глядя на то, с какой легкостью спортсмены-лучники натягивают тетиву, может сложиться мнение, что стрельба из лука – это довольно несложный вид спорта. Но это мнение ошибочно, потому что за легкостью и синхронностью движений спортсмена не один час долгого и упорного труда. Чтобы спортсмен вошел в свою форму, да, что все движения у него дошли до автоматизма, выполнялись без ошибок, для этого нужно очень много работать, стрелять, объем выполнять большой. И, естественно, это требует много времени, терпения и усилий. Вот. И, конечно же, в психологическом плане это тоже сложновато. Если многие могут не выдержать такой темы, да? Ситуация в стране и в мире диктует свои правила. В связи с этим участникам и организаторам соревнования пришлось адаптироваться к новым условиям. В этом году чемпионат проходит в закрытом формате, то есть при пустых трибунах. Сами участники, в том числе и ведущие спортсмены Якутии, были допущены только при наличии отрицательных анализов тестов на ковид. При этом ПЦР должен быть не менее 3 дней от даты получения. Также участники должны придерживаться всех необходимых санитарных норм. Обязательно антисептики, маски, контроль температуры тела и социальная дистанция. Всего участников 144 человека, 21 команда участвует. Пандемия повлияла очень негативно, но это не только у нас, и по всей России, по всему миру. Но этот год мы начинаем первыми, открываем спортивный год первыми. Первый день соревнований закончился выполнением 3-й группы лучников, упражнением на 18 метров среди женщин, мужчин, а также ветеранов. Победители чемпионата будут определены в классическом луке, блочном луке и спортивном традиционном луке. Также будут выявлены сильнейшие в командном первенстве по 3 спортсмена. В миксе будут определены по 2 участника. Финальная часть соревнований состоится в субботу, 16 января. По итогам чемпионата будет сформирована сборная команда Якутии, которая в дальнейшем примет участие в первенстве, чемпионате и Кубке России, которые пройдут с 22 января по 4 февраля в городе Орел. Полина Долинская, Семен Семенов, Якутск. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Берегите себя, не забывайте носить маски, соблюдать безопасную дистанцию. Оставайтесь с нами.